На кухне я готовлю завтрак. Как пахнут кофе и халва, а может быть, имеют запах и наши чувства, и слова. Любовь, к примеру, пахнет розой, а детский лепет молоком. А слово доброе мимозой, ромашкой или васильком, словесный мат, простите, смрадом. И как невидимый палач, он побивает, будто градом, росточки счастья и удачи. Какая красочная дыня разрезала, а там труха, наверное, пахнет так гордыня. Родоначальница греха, улыбка пахнет шоколадкой, и комплимент конфетой сладкой, покой домашним пирогом, а гнев горячим утюгом. В свободе слышу запах моря, так пахнут ветер и цветы, а если кто друг с другом в ссоре, там запах серной кислоты. Духами пахнет благородство, доброжелательности мир, а свалкой мусорной уродство, обжорство, пьянство и трактир. Уныние, как тяжелый камень, всегда у мира на виду, а нежность пахнет лепестками цветущей яблони в саду. Пусть будет счастье добрый запах и аромат красивых слов. На кухне я готовлю завтрак, печенье, кофе и любовь. Пусть в вашем доме всегда живут и счастье, добрый запах, и аромат красивых слов, а на столе всегда стоят печенье, кофе и любовь.